Вітаю вас! Навіть досягши успіху, ніхто з нас не застрахований від втрат та невдач. Як в такому разі діяти, запитаємо у продюсера Юрія Фальоси. Юрій Фальоса один з найкращих українських продюсерів, вивів на зіркові робіти співачок Ані Лорак та Міку Ньютон. Зараз продюсує гурти Машмело, Брязбен та співачку Машу Году. Продюсування для вас це в першу чергу бізнес чи все-таки творчість. Я просто не, не бізнесмен, який ділять на этом деньги. Если я тупо зарабатывал на этом деньги и зарабатывал, думал, что вот, я с музыки зарабатываю деньги, продаю артистов, и мне по барабану, кто из них будет, и что это за человек будет в будущем, то есть тогда, ну, это не, это не я. Для меня важно какая-то личность, что он себя представляет, что он с собой несет, потому что это культура, и ты воспитываешь людей, ты владеешь массами. Вот если артист сможет выйти на сцену, спеть із зал в кінці встає і починає аплодувати, значить, що я досяг результату. Ну, бачите, навіть коли знаходишся на вершині успіху, то не застрахований від невдач і втрат. Ваше ставлення до них. Ну, зрештою, тяжело, когда что-то теряешь, да, тяжело, когда бизнес рушится. Всегда тяжело, когда что-то происходит негативное. Поэтому нельзя никогда падать духом, нужно всё время искать что-то новое. А усякий би головний висновок зробили після розриву співпраці з Ані Лорак та Мікою Ньютоном? Да, после Ани Лорак я понял для себя, что с одним проектом работать очень сложно. Поэтому нужно брать еще какие-то дополнительные проекты, чтобы тебя это постоянно как-то, ну, чтобы ты не мог останавливаться. Чтобы постоянно двигаться. Если этот проект не заработает, значит этот проект заработает. Если этот проект не заработает, значит третий проект заработает. Это дает какой-то, понимаете, стимул. То есть ты смотришь, не смотришь то, что вот как сейчас все плохо, все сейчас, столько денег угрохано. Вот об этом не надо думать. Сделал хорошее дело и забыл. Но ну, девчата хоть не за спик прации Одна и вторая мне говорит спасибо, и чуть ли не каждый день, поэтому... А кого вы продюсуете зараз? Машмелова второй группа, которая сейчас популярная и не только в нашей стране, и в большинстве даже за рубежом. Есть, это англоязычная группа, которая, ну, я считаю, что в Украине... И многие мне говорят, что если продюсер, что такого, ну, как это? Мы не могли понять, что это наша группа. Никто не верит, что это наша группа до сих пор. Это группа Бряс Бен Балачник, которая тоже не вылазит за границы, которая, ну, я считаю, что это гордость нашей страны. Вот. И сейчас молодой проект, но ну, очень уже такой, очень серьезный и харизматичный, это Маша Гоя, которая э, ну, вот осталась, я думаю, что вот совсем чуть-чуть. Ну, мы вам пожелаем успеху и на завершение вашего обожания. Чтобы добиться успеха в жизни, нужно обязательно делать что-то оригинальное, не похожее ни на что. Быть индивидуумом в своей какой-то отрасли, в своей деятельности, в своем творчестве. И никогда не сдаваться идти вперед, если у вас... Если вам сложно, вставайте, поднимайтесь, делайте, идите дальше. Если вам в одном что-то не получается, начните что-то другое. Оно всегда обязательно получится.